Мы эвакуируем здание! Слава богу, скажите ему. Я никуда не пойду. За окном ураган 5-й категории, или ты забыл? Думаешь, уже 5-й? Скорость ветра 160 миль в час. Не поздоровится Пуэрто-Рико. Если он не хочет, я не могу его заставить. Помогите мне его вывести. Полиция! Спокойно, спокойно! Уходим! Уходим! За мной! Стоять, дорогуша! Где они? Это банда высококлассных грабителей. Мой приятель ловит этих клоунов уже целый месяц. Вы тоже коп? И что им здесь нужно? Есть у меня одна мысль. 55 миллионов долларов. Здесь, в этом здании. Кровавые деньги. Если хотим спасти свои шкуры, нужно раздобыть оружие. Шансы на выживание, они в ловушке. Прочешем все этажи и найдем их. 55 миллионов к одному. Нас загонят, как зверей. Ну же. Это око бури. Хочешь впечатлить мою дочь? Самое время. Что это? Когда льет дождь, сухих не бывает. Эмиль Хирш, Кейт Босворт и Мел Гибсон. Башку прострелю. Я так просто не сдамся. Сила природы. Запомни, стреляй на поражение. Неплохо сработано. С 30 июня на Apple TV.